нытик вторя. Где же пушкинская взрыт чувство меры? Чувство моря позабыли, а гранит бьющегося. Две ноги свои погреться, вытянувший и на стол вспрыгнувший при самодержце африканский самовол. Передо мной ты катишь волны голубые и блещешь гордую красой, как друга ропот заунывный, как зов его в прощальный час. Твой грустный шум, твой шум призывный услышал я в последний раз. Моей души предел желанный, как часто по брегам твоим ходил я тихий и туманный, заветным умыслом томим. Как я любил твои отзывы, глухие звуки, бездны глаз. И все же, говоря по-русски, он сам себе оценщик, ай да Пушкин и озорник на поприще Амура. Он весь, душа и ум, без перехмура.